собираю. Вот сейчас собираю земляничку, кушаю ее. О, какая крупненькая. Как клубника уже прям. Она вот интересная, она даже розовая, очень сладкая, нереально сладкая. И вот я собираю и представляю, как моя маленькая бабулечка, когда девочка еще была и молодой, ходила в лес. И вот так с девчонками, своими подружками собирала землянику. Кайф. Вкуснятина. Он залезет. Она такая ароматная просто. Вообще клубника, конечно. Я из-за этого раньше землянику не любила. Она слишком ароматная. Мне уже прям просто аж голова начинала болеть от ее ароматности. Искать ничего не надо. Она просто ее... Миллионы тут висят. Просто рвешь и все. Наступать очень стыдно на землянику. Ну, невозможно не наступать. Она везде, потому что летела. Что за сказочное место? Вкуснотища. А что тебе жалко? Земляники миллион, пусть собирают люди. Жалко ему, блин. Тут на всех хватит, еще на город останется. Даже камызяки могут приезжать собирать. Крупненько. У меня тоже прям как клубника была размером. Много людей земляничку собирают. Офигевшие. Мы не одни такие ушлые земляничные охотнички. Ой, как красиво. Как будто бы с этого, с полотна. Блин, ну красиво как все цветет. Очень этим пыльцой вкусно пахнет. Они не земляничные какие-то, а даже очень огромные. Крутяк, красотища какая. Тут собрать можно вагон, блин. Да. Не зря с тазиками пришли. Вот, смотри, сладкая какая. Да, она сладкая. Жопой вверх сейчас будем здесь.
жить. Вкуснятина. Тут еще зелененько, не буду срывать. Это красненькое. Что тут у нас? Ягодка, ягодка. Земляничка, ягодка. Ой, еще не спелая это. Вот это уже почти спелая. Тут, конечно, просто нереальное количество земляники. Вот эти вот, вот эти все поля. Все в землянике. Жопа мужа. Все везде. Вот так вот все устлано земляникой. Охренеть. Только жопу кверху стой. Охренеть. Охренеть, как круто. Это мой маленький улов. Как красиво, все красиво как. Это просто вообще бомбически. Здесь какой-то этот, как его, прованс, вот эти вот штучки провансовые. Как будто лаванда. Офигеть, крутяк, крутяк, красотища. Сладкая, как не знаю что. Самое интересное, что она и белая сладкая. Просто нереально сладкая, хоть и белая.